арифметика в стихах. Больше, меньше. Знаки больше и меньше. Мы равенства не знаем, полезны тем не менее. Знакомьтесь, люди, с нами, нужны мы для сравнения. Знак меньше и знак больше. Великие особы, на первый взгляд похожи на стрелочки мы оба. Но мы нужны как судьи, и нам нельзя без правил. Туда, где меньше будет, мы острие направим. На одной грядке выросли 1, 2, 3 арбуза. А на другой 1, 2, 2 дыни. Чего на грядках больше, арбузов или дынь? Давайте сравним. 1 арбуз, 1 дыня. 2 арбуз, 2 дыни. Дынь больше нет. А арбуз еще один остался. Значит, арбузов на 1 больше. Арбузов больше, чем дынь. Давайте разберемся. Более широкая сторона должна стоять рядом с цифрой, которая больше. А острый кончик должен смотреть туда, где цифра, которая меньше. А вот и пример. 3 больше, чем 2. Вот он, знак больше. И наоборот, 2 меньше, чем 3. Это знак меньше. А теперь потренируйтесь сами. Вы увидите несколько примеров. Попробуйте дать правильный ответ. Начинаем. А я буду молчать. Три больше, чем 2. Два меньше, чем 3. Пять больше, чем 1. 4 меньше, чем 8. Молодцы! Отлично получилось! Смотрите другие мультики на детской планете.